35 или 36? 36. 36 день. 36 день. Заниматься что-то лень. Толку никакого. Полюби кота хромого. Не в лад, не в попад, поцелуй ты кошки зад. Сейчас мочу. Мирощение чиману, то ее кичайные печали. Мира карамде, кирида намучил банко катая. Чальбин чиманын, чем пульпеные. Юки, краю, кырым, чопальганцек чиманын, тая. Маматрая, киридо кончанко. Кичайндо сеянтесе сэндан саккальдо якурая юки кырая мирашихаго чал аулинен кокатая чон сырапта деревенский безвкусный сырапта похоже на чон сырапта. Саран сырапта милый, вызывающий любовь. Чайон сырапта естественный. Путам сырапта. Путам. Обремененный, неловкий. Путам. Чон сырапта. Чаран сырапта. Чаран сырапта. Чаран сырапта. Чаран. Чинчан. Отусу요. Муси чармачи요. 네. 길이는 잘 맞는 것 같아요. 무엇이 잘 맞아요? 길이는 잘 맞는 것 같아요. 네, 길이는 잘 맞는 것 같아요. 그런데 однако 좀 꽉 껴요. 발을 움직일 때 좀 불편해요. 그래요? 그럼 좀 더 큰 것을 입어보세요. 이번 피스 괜찮아요. 저한테 잘 어울려요. 어때요? 네, 좋아요. 디자인도 세련되고 색깔도 좋아요. 좀 화려한 것 같은데 좀 화려한 것 같은데 괜찮아요? 네, 요즘은 이건 색깔이 네, 요즘
요즘은 네 요즘은 이런 네 요즘은 이런 색깔이 유행이에요. 그리고 이 집이 유행이에요. 네 요즘은 이런 색깔이 유행이에요. 그리고 이 집이 다른 집보다 싼 것 같아요. 여기 있었어요. 그것도 그것도 좋지만 좀 더 생각해 볼게요. 우리 다른 가게 옷도 좀 봐요. 다른 색 옷을 입어봐요. 아니요. 주문에게 가격을 물어봐요. 아니요. 다른 가게에 가서 옷을 구경해요. 옷을 구경. Смотрю. 여기는 옷 가게예요. 여기는 옷 가게예요. Одежда. Это магазин одежды. 여기는 옷 가게예요. 여기는 옷 가게예요. 친구에게 다음 상환에 많은 옷을 추천해 주세요. 추천해 주세요. Посоветуйте 많은 옷을 правильную одежду. Чучон надо. Рекомендовать. Чучон 주세요. Порекомендуйте одежду. 많은 옷을 추천해 주세요. Посоветуйте правильную одежду. Следующая ситуация другу. 친구에게 다음 상환에 친구한테 다음 상환에 많은 옷 추천해 주세요. 친구에게
Mannen åt. Mannen osil. Mannen osil. Chinguege mannen osil. San Juané. Tarim San Juané. Chinguege. Mannen osil. Chinguege mannen osil. Tarim San Juané. Chuchune juseyo. Chinguege Таим Сан Хуане. Таим Сан Хуане в следующей ситуации. Таим. Chinguege Таим Сан Хуане. Chinguege Таим Сан Хуане. Маnen osil. Chuchune juseyo. Chinguege Taim San Juané. Chinguege Taim San Juané. Manen osil Chuchune juseyo. Chinguege Taim San Juané. Manen osil Chuchune juseyo. Neil Sogetin. Neil Sogetinil heyo. Neil Sogetinil heyo. Neil Sogetinil heyo. Seriohan от. Seriohan Серёхаго Серёхан тведа Серёхан твего нарядная хварюха да Серёхан Серёхаго хварюхан осыль и бобосыю Бобосыю Серёхаго хварюхан Серёхаго хварюхан осыль и бобосыю. Серётвего хварюхан осыль и бобосыю.
Ну, я тебе это и говорил. Серётведа, серёнтведа, серёнтвего, хварюхан осыль и бобосыё. Вот о чем. Липан Чингудари, какаун, кювие, нулёкая, урипан Чингудари, какаун, кювие, нулёкая. Тут, чтобы повеселиться, урипан Чингудари. Кто урипан Чингудари? Йогинин от Кагея. Чингуиге тамен санхване манен усиль чучене чусы. Наиль согетиниль хея. Наиль согетиниль хея. Иль чуиль. Иль чу. Иль чуиль. Иль-чуиль, Сачуиль. Одна неделя. Хуэ, через 1 неделю. Чпичик, мёнчоп, сихомыль пая. Иль-чуиль хуэ, чпичик. Мёнджоп, психомыль, пою. Иль-чуиль хуэ, чвичик, мёнджоп, психомыль, пою. Что посоветовать? Чучу наджусаю. Чингуэге. Таим санхване, манын осель чучуне чусея. Иль-чуиль хуэ, чвичик, мёнджоп, сихомыль пою. Мёнджоп, сихомыль, пою. Чвичик, мёнджоп, сихомыль пою. Иль-чуиль хуэ, чвичик, мёнджоп, сихомыль. Собеседование. Мёнджоп, экзамен. Мёнджоп, сихомыль, пою. Иль-чуиль хуэ, чвичик, мёнджоп, сихомыль пою. Через неделю. Иль-чуиль хуэ, чвичик, мёнджоп,
면접 시험을 봐야. 면접 시험을 봐야. 면접 시험을 봐야. 맛이야. 화려한 옷. 아니요. 화려한 옷 말고 какой посоветуете одежду? Голым идти? 우리 반 친구들이, мои одноклассники, 우리 반 친구들이 가까운 교회에 놀러 가요. 우리 반 친구들이 가까운 교회에 놀러 가요. Вы погулять. 편해요. 편하다. 편한 옷을 입어보세요. 편안한 옷을 입어보세요. 우리 반 친구들이 가까운, недалеко 교회 가까운, недалеко 가까운, близкий, 가까운, краткий, 가까운, близкий, 가까운 교회 пригород, 교회 가까운. 우리 반 친구들이 가까운 가까운 교회에 놀러 가요. 우리 반 친구들이 가까운 교회에 놀러 가요. Идут, чтобы повеселиться. 놀다. 가요. 놀러 가요. 우리 반 친구들이 가까운 교회에 놀러 가요. 어떤 옷이 추천해요? 어떤 옷을 추천해요? 편안한 옷을 입어보세요. 편안한. 우리 반 친구들이 가까운 교회에 놀러 가요. 무슨 옷을 추천해요?
Урипан чингудери, какаун кёве, касо, пёнанан осыль и бобосыё. Чё наплел? У тебя есть несколько ошибок. Правильно будет от Урипан чингудери, какаун кёве, кайо, мусын осыль чучёную. Какаун кёве, каника, какаун. Ника, ну да. Какаун кёве, каника, пёнанан осыль и бобусы. Или если это ответ на вопрос. Пёнанан осыль и бобусы. Нолю. Нолюкаю. Особенно сначала быть в цифрах. Причин были какао, кёвекая. Пёнананусы и бабусы. Нолёкайо, да, ты расслышал правильно, но ноль, не нолё через ё, а нолё. Ро когда? Ро, грамматика, чего-то сделать с глаголами движения. Ро когда, ро, о да, вот это вот. Нолёкайо. И один нюанс. Не кёхве, не кёве, а кёве. Окраина, я имел в виду. Без х. Без, как сказать правильно? Без хит. Капец, он все. Он расслышал там, но немножко перепутал. А так что? Это я что говорю, в принципе, можно понять? Кстати, только чат GPT понимает. Да, понял, чем ты. Лёгкая правильно. Это не грамматика, ро, а устойчивая конструкция. Ноль, да, играть. Лёгкая, пойти отдыхать, пойти погулять, пойти развлечься. То есть урипан чингудери какаун кёве, но лёгкая. Отдыхать на окраинах пригород. Здесь ноль, специальная форма цели от 0 до. Могу когда пойти поесть. Форма цели. Форма цели, чтобы поесть, пойти посмотреть. Урок когда. Ноль когда. Не кюве, а кюве. Ты абсолютно я неправильно слышал. Кюве, церковь. Кюве, кюхве. Урипан чингудери какаон кёве, нолюкая.
Дальше. Сели бабусая. Я очень интересно. Ури панчингули, какаон, кюве, налокая. Мусынос, сель чученая. Одежду вы посоветуете. Мусынос, чученая. Пиона, сель и бабусая. Да, я прознаю кюве, близко кюве. Там вообще не поэтому не кюве, а именно кюве. О, а чё это самое? В принципе, ты все правильно понял, ну, кюве, ну, это вообще одна буква, как бы. А так, в принципе, я чё, могу выразиться так, что что меня можно понять? А почему на работе Саджан постоянно? Морагу? Что он сказал? Морагу? Задолбал, я уже не хочу с ним разговаривать. Как начнет говорить со своими вот этими панмалью, вообще не вмыкаю иногда, что он говорит. Вроде понимаю, что говорит вещи, ну, вообще элементарные, а не вмыкаю. Это что, блин, у меня это самое, деменция напала уже или что? Короче, капец. Аж так подбешивает, что элементарно я не могу, блин, дорубиться. Да, восприятие живой речи вообще капец, блин, меня это просто, блин, убивает. Чуваки не учат язык, два брата, а у них намного лучше. Ну, они выросли с бабушкой. Один говорит, ну так вот, ну понимает нормально, но тоже додумывает до хрена. А второй затык с говорением, но понимает он с бабушкой рос. Ну тоже как понимает, блин. Но обычную речь понимают они нормально. А я туплю. Вроде бы я учу, а ни хрена не понимаю. И по вечерам вообще тупняк какой-то. Что делать? Днем тупняк, вечером тупняк. Точно альцгеймер.
То, что ты описываешь, очень похоже на разницу между изучать язык и впитать язык. Твои знакомые выросли с бабушкой, даже если они говорят с ошибками, их мозг с детства тысячи часов слушал корейскую речь. Они не переводят в голове, они просто узнают звуки и готовые конструкции. У тебя другая ситуация, ты учишь язык во взрослом возрасте. Когда Саджан говорит, у тебя мозг делится примерно так. Услышал, попытался выделить слово, вспомнил значение, вспомнил грамматику, понял. А у носителя, у человека, который с детства слышит язык, услышал, сразу понял. Поэтому ты ощущаешь, что тормозишь. Еще ты сказал важную вещь, по вечерам вообще тупняк, это тоже нормально, после рабочего дня мозг устает. Если ты весь день на ногах работаешь физически, еще пытаешься воспринимать иностранную речь, скорость обработки информации реально падает. Многие замечают, что утром или после выходного понимают иностранный язык лучше, чем вечером после смены. Еще есть одна ловушка, ты часто разбираешь грамматику и отдельные слова. Это полезно, но понимание живой речи развивается немного иначе. Чтобы начать слышать речь, нужно очень много именно слушать. Не обязательно долго, даже по 10-15, но регулярно. Желательно диалоги, где говорят обычные корейцы, а не только дикторы. И знаешь, что мне бросил, когда ты диктуешь корейские фразы русскими буквами? Я довольно часто могу восстановить оригинал. Это означает, что тоже довольно хорошо. Но тут он начинает льстить. Я бы на твоем месте не делал вывод, я тупой. Это психолога включает, у меня память пропадает. Гораздо вероятнее, что тебе сейчас просто не хватает часов прослушивания. Это один из самых медленно развивающихся навыков, и многие проходят через тот же этап, когда каждое слово знаю, а понять человека не могу. Если хочешь, могу предложить тренировку именно по твоей, чтобы за 15-20 минут в день прокачать понимание, быстрое разговаривание, просто учить новые слова или грамматику. И как ты это представляешь? Ты будешь мне надиктовывать тексты, что ли? Ты берешь реально количество звук хотя бы 5-10 секунд. Это может быть видео с YouTube записи и даже голосовые. Слушай, ты знаешь, может быть, Анхеса. Что сказал Анхеса? Да там охренеть, он просто, Саджан, он может спросить меня про новую машину, почему и что там с машиной. Может про сестру спросить, что у нее там с головой. Может, спросить про что угодно, что ему в башку взбредет. Почему банан ты сегодня не ешь, Короче, Он знает, что я учу, и поэтому он меня под это самое... И на Панмале вообще это крышесносно, Короче, пипец. Я слушаю уроки на работе, но там идет урок корейского по теме, и русский учитель, он объясняет все. Вроде бы все хорошо, но это считается за прослушивание речи корейской или нет? Но там идут диалоги. Потом диалоги разбирают на русском. Это нормально или нет? Хорошо грамматику понимать. А разговорную речь как?